Ксю и Дэн представляют. Это Ксю и Дэн. Мы продолжаем путешествие по Киеву специально для тебя. По мнению нашей подруги Екатерины, это один из самых красивейших парков нашей столицы. Именно сюда мы приехали, на метро, до станции Арсенальной, и прошли буквально метров 200 для того, чтобы попасть в это замечательное место. А что, в нем, что же в нем замечательного, мы сейчас и узнаем. И идем смотреть с нами. Прошу внимание, значит, это фонтан 1900 -го года. Таких фонтанов в Киеве около пяти штук в разных местах Киева. И они до сих пор функционируют. 1900 -го года. Это Марининский дворец. Он уже очень давно на реставрации, мы очень надеемся, все киевляне уже надеются, очень давно, что совсем скоро его откроют, и мы видим всю прелесть внутреннего оснащения этого красивого дворца. А вот это Верховная Рада Укра... Украины, да, или Киева, mm -hmm. Украина. А, значит, она находится совсем рядом с Мариинским дворцом. А, и, наверное, там внутри не менее прекрасные люди работают. Заботится о нас с вами. Это Сергея Ломоновского. В данный момент здесь происходит игра киевского арсенала с кем-то. А кто в синем, кто в белом. Арсенал в синем. Ну и кто-то в белом. Это достаточно новая скульптура в городе Киеве. История ее очень романтична. Началось в 1943 году он итальянец, она украинка, они встретились на работах каких-то там послевоенных, в общем, и были вместе два года, он ее очень любил, а потом их разлучила война, послевоенное время и так далее, и он ее помнил всю жизнь, помнил ее ямочки на щеках, очень у него была своя семья, у нее сложилась своя семья, но тем не менее они друг друга любили. Встретились они через 60 лет в программе «Жди меня». Но и это показывает о том, что нет э, преград временных любви. Любовь вечна! Это арка дружбы народов». Она очень красиво подсвечивает, свечивает. Э, ну, символ дружбы Украины со всеми народами. Это сюжет мы заканчиваем на Европейской площади в городе Киеве. Спасибо, конечно же, Катерине за то, что она провела нам такой замечательный экскурс по э, городу. Это еще, конечно же, не конец, как говорит, ну, Катя вот стоит за камерой. Вот. Мы продолжаем наш путь, смотрите дальше, подписывайтесь на наш канал. Ксю и Дэн продолжает путешествие по Киеву. Все для вас и только для вас. Я к вам на Ксю и Дэн представляют. Oh, uh -huh.